44-я школа – одна из старейших в Луганске. Вот уже 76 лет она дарит юным луганчанам знания. Однако столь почтенный возраст не самым лучшим образом отразился на здании учебного заведения. Чтобы улучшить его техническое состояние, в последние годы был проведен ремонт санузлов, капитально отремонтирован спортивный зал, в кабинетах коридорах заменены окна на пластиковые. Благодаря Сергею Ивановичу у нас в школе работает самый современный компьютерный класс. Спасибо ему. Мэр города подарил нашей школе несколько комплектов мебели. Но есть в этом учебном заведении глобальная проблема. По фасаду здания пошла трещина, и сейчас необходимо выполнить его стяжку. Для этих работ необходимы большие деньги. Делали заказ проектному институту на обследование здания. И сейчас подрядчики изучают. Это нужно около миллиона, миллион шестьдесят три. Городская власть очень обеспокоена состоянием школы. Луганский городской голова Сергей Кравченко дал поручение специалистам проработать вопросы изыскания необходимых средств и скорейшего выполнения укрепительных работ. Об этом он сообщил на встрече с родительским комитетом учебного заведения. Коллектив наших родителей, учителей, учеников, администрации школы выносят вам благодарность за все то, что вы делаете для нас. Наших деток. В этом году может получиться сделать то, что мы хотим самое главное. Отремонтировать, сделать ее красивой, добротной. Самый чтобы мы лучший. просто гордились этой школой. После укрепления здания школы оно будет отремонтировано, утеплено и покрашено. Ведь еще раньше это учебное заведение было включено в программу утепления учебных заведений города. Ирина Мельничук, Александр Песенко, пресс-служба Луганского городского совета.